Так, вот что я тут наделал. Я взял, убрал тройник. Один остался. От него отсоединил сразу и пустил сюда. Соответственно, вторая пошла вот она туда дальше. Пошла. Вот. Сейчас пока этот дерну. Я его одену. Так, я погазую. В общем, почему-то скрипит именно там. Так, там все чисто, ничего там нету. Вот что там, хрен его знает. Подсос воздуха. Вакуума. Вон на пальце остается, висит. Так что вот не знаю, что тут.